А вот ворона на крыше покатой так зимы и осталась лохматой. А уж в воздухе вешние звоны, даже дух занялся у вороны. Вдруг запрыгала вбок глупым скоком, вниз на землю глядит она боком. Что белеет под нежную травкой? Вон желтеют под серой лавкой прошлогодние мокрые стружки. Это все у вороны игрушки. И уж так-то ворона довольна, что весна, и дышать ей привольно.